Ну, я искал работу, я ее нашел, вот, адаптируюсь к этим новым условиям. Ездил на дачу, купался, несмотря на то, что погода была разная, скажем так, мягко выражаясь. Играл в большой теннис с женой. В общем, хорошо провел лето. Я была на даче, в принципе, ходила в городской парк, там гуляла, каталась на аттракционах. Я провела лето в Крыму, дома, на даче. Все было хорошо, с погодой повезло. Отдохнули здорово. Хорошо, интересно. Был на Максе. Ну, может, еще где-нибудь были? Да, за границей, в Чехии был. Там интересно. Я делала дома, что мама говорила. И все, что делала мама, я повторяла за ней. Мы вообще-то собирались в детский садик. Так и провели. Ну, съездили, отдохнули. Далеко съездили? В город Зарайск, к бабушке. Я садик уже закончила. Завтра пойду в школу, в первый класс пойду. Все лето к этому готовилась? Да.